привет! Это канал Хами Бомбер. И сегодня я сниму видео о как сделать стиральную машинку. Мастер-класс. Я такую делаю машинку, которая открывается. Просто у меня там вот. Для этого вам понадобится под лампу, канцелярский нож. И также можно ручку или карандаш, чтобы не чертить нормальный круг. Можно циркуль, ножницы и клей-карандаш. Ну и можно также еще фломастеры, чтобы раскрасить. Для начала берем коробку. Я отрезаю эту штучку просто на отрезок. Берем клей-карандаш и размазываем по всей коробке. Вот. Сейчас я размажу. Так, где просто сейчас не то и... Так, по всем сторонам, по всем сторонам и также по всей коробке. Вот. Чтобы скотч нам не понадобится, просто канал Кузин Страха 1 сделать скотчем. А я не буду делать скотч. Так, по всей коробочке. И также сверху. Извините, повторюсь. Вот, я поразмазала по всем сторонам, даже вот здесь. Ну, хотите, можете и не делать. Дальше мы берем лист бумаги. Вот. И по всей коробке его обклеиваем. Вот. И нам еще нужно размазать. Ой, наверное, просто я плохо заклеила. Сейчас я... Извините за это. И... Да. И также можно размазать по боку, чтобы закрыть. Вот, и сейчас я это же закрыла папку. Так, еще раз, потому что мне что-то клей плохо клеит. Вот, повыше. Так, я клею. Так, все заклеила. И лишнее вот это, то есть я отрезаю. Наверное, ножницы на 2 раза. Помогли. Вот, и... Так, сейчас.
бумага просто бумага. Ну, вот так вот у нас получилось, то есть обклеим лист. Также можно тут вот любой листик и приклеить. И то есть это уже вырезали. Вот тут. Вот из бумаги вырезать такой квадратик. Значит, берем ручку. Определяйте, где у вас будет само колесо. Ну вот. Дальше берем канцелярский нож и вырезаем этот круг. Так, извиняюсь. Так, когда вы вырезали, вы можете открыть вашу машинку и положить туда одежду и так далее. Вам понравилось видео, ставьте пальчики, подписывайтесь на мой канал, подписывайтесь на канал К1 Пока-пока!